Приветствую всех, братьев и сестер, в этот день субботний, который уже наступил, в этот радостный день для народа Божьего. Приветствую и тех, кто будет слушать эти записи. Мы сегодня начинаем изучение новой книги по великой милости Божьей, на которую он нам указал, книгу «Стук в дверь» Роберта Виланда. Это удивительная книга, она открывает истинное состояние народа Божьего, раскрывая весть к Лаодикии, Откровение 3 главу. Итак, мы сейчас помолимся и начнем чтение. Наш любящий милосердный Творец, Создатель наш и Бог наш, Ты знаешь конец от начала, Ты знаешь все. Потому Ты желаешь преобразовать сознание, разум своего народа так, чтобы мы научились ходить верою, научились доверяться Тебе, уповая на Тебя во всем. Ты также желаешь открыть истинное состояние своего народа. И Ты говоришь, Ты не знаешь, какое у тебя истинное состояние. И потому, Господь, посылая эти вести, драгоценные вести со всех сторон, Ты желаешь указать именно на ту главную причину, которая тормозит Божий народ здесь и держит его на этой земле, и что он не может использовать нас для провозглашения трехангельской вести и для громкого клича. Потому, Боже, мы верим, что через эту книгу мы узнаем именно то состояние неосознанного греха, который находится в глубине нашего разума. Благодарим, Господи, что Ты уже присутствуешь здесь Духом Твоим Святым, потому что мы желаем учиться все по воле Твоей. Достигни каждого сердца, каждый разум, и те, кто будет слушать, и те, кто сейчас будут находиться в изучении этой книги. Благослови, Господь, каждое слово, чтобы оно легло в файлах нашего ума благодатным елеем и растворилось внутри нас. Питай нас, Господи, ибо мы нуждаемся в Тебе. Прими благодарность и честь и хвалу наш любящий Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. С Богом. Мы начинаем читать. Предисловие. Прежде чем финальное излияние Святого Духа в позднем дожде сможет произойти, должно совершиться одно существенное подготовительное действие, которым, однако, пренебрегают. В Ладикийском послании, наверное, есть нечто такое, что мы не поняли или не приняли. Автор данной книги – служитель церкви адвентистов седьмого дня, 20 лет проработавший пастором в США и 24 года на миссионерской работе в Африке, где он служил полевым администратором, основателем восточноафриканского голоса пророчества, автором и редактором в издательстве «Африка Herald». В последнее время он работает консультантом всеафриканской адвентистской редакции. Его евангелические труды широко публиковались по всей Африке. Никакой тайник с сокровищами не смог потрясти Роберта Виланда больше, чем сделанное им в молодости открытие, что весть о праведности Христовой составляет истинную весть третьего ангела. Эта идея наложила отличительный отпечаток на его служение. Более 34 лет он ощущал побуждение раскапывать факты о вести и истории событий 1888 года, обнаруживая, что почти десятилетие Елена Уайт около 3 раз называла эту весть ценнейшей, именно тем, что нужно людям, глотком воды из Вифлеемского колодца,
удивительным началом долгожданного позднего дождя и громким кличем 18 главы Откровения. Однако автор был озадачен тем, что работа, о которой вдохновение говорило, что оно должно идти, как огонь по жнивью, почти столетие тлеет. Его вывод: какой-то враг постарался погасить огонь, зажженный самим Господом. Стук в дверь написан в 1974 году, направлен на соотнесение особого послания Христа Ладикийской церкви адвентистов седьмого дня со странным нежеланием откликнуться на его любовное приглашение, сделанное в Вести 1888 года. Основная мысль беспокоит, даже шокирует. Автор возводит наши нынешние деноминационные проблемы к одному первоисточнику, к тому, что мы не впустили любящего, который стучит в нашу дверь более столетия. Он полагает, что Господь все еще стучит, и что есть надежда на решение – деноминационное покаяние. Идея публикации этой книги в такой форме принадлежит не автору. Инициатива была выдвинута группой пасторов и людей, озабоченных данным вопросом. Так как брат наш Виланд почил в Господе 10 лет назад, 31 марта 13 июля 2011 года, то те вести, которые через него Господь оставил на этой земле, они печатаются и перепечатываются, чтобы эти вести дошли до народа Божьего. Введение. Если бы сам Иисус был приглашен говорить в вашей церкви в следующую субботу, о чем бы он говорил? Ответ прост. Он уже проповедник-гость. Его слова все могут легко услышать. Слова, адресованные ангелу церкви в Ладикии. Откровение 3 глава, 14 по 22 стихи. Давайте эти места прочитаем. Так, Откровение. «И ангелу Ладикийской церкви напиши: так говорит Аминь, свидетель верный и истинный, начало создания Божия. Знаю твои дела. Ты не холоден, не горяч. О, если бы ты был холоден или горяч, но как ты тепл, а не горяч и не холоден, то извергну тебя из уст моих. Ибо ты говоришь: я богат, разбогател и ни в чем не имею нужды. А не знаешь, что ты несчастен и жалок, и нищ, и слеп, и наг. Советую тебе купить у меня золото огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться, и белую одежду, чтобы одеться, и чтобы не видна была срамота наготы твоей, и глазною мазью помажь глаза твои, чтобы видеть. Кого я люблю, тех обличаю, наказываю. Итак, будь ревностен и покайся. Стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною. Побеждающему дам сесть со мной на престоле моем, как и я победил и сел с отцом моим на престоле его». Возможно, за последние 100 лет о послании к Ладикии среди нас сказано больше проповедей и написано больше слов, чем на какую-либо другую тему. Однако по какой-то странной причине перемен, к которым призывает это послание, так и не происходит. Десятилетия безжалостно проходят, и кажется, что трагическое духовное состояние, требующее изменения, стало еще серьезнее. Неужели знакомые слова из Откровения 3 главы, с 14 по 21 стихи, стали для нас столь обычными, что их уже и не слышат?
Неужели мы периодически бичевали себя речами, основанными на этом послании, пока не устали от этого мазохистского ритуала? Ну, вот это слово, что мазохистского ритуала, что мы просто эти слова повторяем, но они глубоко до сердца нашего не доходят. Когда же будет сказана последняя проповедь о послании к ладикийцам, который приведет к такому действию, что совет, данный истинным свидетелям, будет исполнен? Эта книга не нацелена на переработку избытых клише, употребляемых в придирчивом духе. Мы посмотрим на слова нашего Господа с необычной точки зрения, с точки зрения вести 1888 года о Христовой праведности. Знакомые слова Иисуса Седьмой Церкви могут приобрести новое и неожиданное значение в свете нашей истории после 1888 года. Они стали нашей нынешней истиной. Божий замысел заключается в том, чтобы истина привела его народ к полному единству действий. Пусть принципы, представленные здесь, помогут нам всем объединиться на основе вечной истины, чтобы мы могли научиться тому, как прославить нашего Господа и лично, и церковно, и действительно поступить по Его совету, данному в послании ладикийцам. Резкие слова говорят нам, что для церкви нет надежды. Надежда есть, если мы исполним то, что говорит Господь. Будь ревностен и покайся. Откровение 3:19. Сейчас идут выдержки, интересные такие высказывания. История – это не скорбный плач, скорее это повторяющийся призыв к покаянию. Джордж Эрнест Райт, книга «Вызов вере Израиля». Следующая выдержка. Господь провозгласил, что история прошлого повторится, когда мы подойдем к заключительным событиям. Елена Уайт, МС, письмо, наверное, 129 на английском языке, и «Избранные вести», том 2, страница 390. Следующее. Мы не можем уйти от истории. В конечном счете, апелляцию на решение суда истории подать некуда, по той простой причине, что история соткана на станке Божьем. Авраам Линкольн. И снова выдержка Елены Уайт. Вновь и вновь я вижу, что пережитые народом Божьим в прошлом нельзя считать мертвыми фактами. Мы не должны относиться к записи этих событий как к прошлогоднему календарю. Эти события надо помнить, ибо история повторится. Елена Уайт, тоже это письмо, МС, Д-238, страница 1903. И вот мы введение закончили, и у нас начинается заглавие следующее. По введению есть у кого какие-то дополнения или вопросы, может быть, какие? Если нет, тогда мы начнем читать следующее подзаглавие. Тупик, в который зашли адвентисты седьмого дня. Прежде чем финальное излитие Святого Духа в позднем дожде сможет произойти, должно совершиться одно существенное подготовительное действие, которым, однако, пренебрегают. Вы помните, в начале то же самое было сказано, когда начнет изливаться финальное действие Святого Духа в нашу жизнь, в предисловии было сказано, и сейчас тоже это же повторяется. Должно совершиться одно существенное подготовительное действие, которым, однако, пренебрегают. Решение нашей проблемы может быть намного проще, чем мы предполагали. Самая необходимая подготовка заключается в ясном понимании особой вести Христа Его народу последних дней. Послание к ладикийцам, адресованного ангелу Седьмой Церкви в Откровении 3 главе.
вы видите, он акцентирует на том, что нам необходимо ясное понимание этих вестей, посланных народу Божьему. Хотя правда то, что послание к ладикийцам должно прийти во все церкви. Свидетель для церкви, том 6, страница 77. Елена Уайт вновь и вновь относит его прежде всего и в особенности к деноминации адвентистов седьмого дня. Далее, когда церковь адвентистов седьмого дня поймет и примет это послание, она говорит: громкий клич третьего ангела больше не будет задерживаться. Мы признаем, что поздний дождь и громкий клич многие десятки лет откладывались. Единственным возможным выводом является то, что в ладикийском послании есть, наверное, нечто такое, что мы не поняли или не приняли. Подумайте над таким значительным высказыванием. Мне было показано, что свидетельство ладикийцам применимо к народу Божьему нашего времени, и причина того, что оно не совершило большего в их жестокосердии. Когда оно было провозглашено впервые, почти все верили, в скобках подразумевается, что они были правы, что это послание окончится громким кличем третьего ангела. Цель его в том, чтобы пробудить народ Божий, открыть ему его недостатки и привести к ревностному покаянию, чтобы их могло обрадовать присутствие Иисуса и чтобы он был подготовлен к громкому кличу третьего ангела. Свидетельство для церкви, 1 том, страница 186. Вы видите, что цель этой вести, чтобы пробудить народ Божий, чтобы народ Божий увидел свои недостатки и привести его, народ Божий, к ревностному покаянию, и чтобы они могли обрадоваться присутствию Иисуса, и тогда народ будет приготовлен к громкому кличу. Можно? Да. Вот в этом вот абзаце, смотрите, как написано, что далее, когда церковь адвентистов седьмого дня поймет и примет это послание, она говорит, то есть Елена Уайт говорит, громкий клич третьего ангела больше не будет задерживаться. Понимаем, да, почему задерживается? Понимаем, почему задерживается. Вот этот громкий клич третьего ангела, который должен прозвучать по всему миру, по всей земле, он задерживается, потому что не понято и не принято адвентистами седьмого дня. Но вот когда будет понято и принято, этот громкий клич уже больше не будет задерживаться. Это вот из-за нас Господь никак не может прийти на эту землю. Потому что нами, его народом, которому он все дал, но настолько всем обеспечил, а народ не может никак это все принять, понять, вернее, и принять, вот он не может, он просто не может прийти на эту землю. И страдания продолжаются на этой земле. И вот поэтому написано, мы признаем. Это хорошо, что признаем, это вестники признают. Но все ли признают, что поздний дождь и громкий клич многие десятки лет откладывались? Ну и, конечно, говорится, почему? Потому что вот это ладикийское состояние, оно не хочет народ из него выходить. Вот и все. И опять-таки, почему мы в ладикийском состоянии? Потому что опять не поняли и не приняли. Вот и все. Не поняли и не приняли. Я еще хочу добавить, что, вот, казалось бы, неужели так трудно принять? Но вместо этого мы слышим, что говорят из-за кафедры, что не нужно переживать, ускорять пришествие. Господь знает свое время, и придумываются всякие теории, почему Господь еще не пришел, что или там вот написано, что Он ждет, чтобы все приняли, никто не погиб, или же что вот не наполнилось еще число,
искупленных, разные вот теории и объяснения мы слышим. А истинной причины о ней никто не говорит. Она вообще очень как бы понятна, она на поверхности. Не надо что-то придумывать, изобретать велосипед. Надо просто прочитать послание к Ладикийской церкви, потому что это же к нам лично обращено это послание. А мы вместо того, чтобы обратить внимание на него и как бы принять это к сведению и делать то, что там написано, мы, значит, откладываем и ну, находим какие-то оправдания там и занимаемся какими-то работами, что мы там делаем, много-много стараемся как-то заработать по спасению. Вот в этом-то и проблема. Спасибо. Ну вот она хорошо пишет, жестокосердие. Вот. В их жестокосердии. Дело в том, что когда провозгласили эту весть, да, они же думали, что все правильно, они все правильно думают, все правильно, это вот и есть громкий клич. То есть вот видите, написано, подразумевается, что они были правы. Знаете, вот когда тут написано, цель его в том, чтобы пробудить народ Божий, открыть ему его недостатки и привести к ревностному покаянию, чтобы их могло обрадовать присутствие Иисуса, и чтобы он был подготовлен к громкому кличу третьего ангела. Так вот, спят. Цель его, чтобы пробудить народ Божий. Народ Божий спит в этом своем ладикийском состоянии. Ну что? Читаю дальше. Да. Спасибо за ваше высказывание, спасибо за дополнение. Если после всех этих десятилетий молитв о нем, то есть о громком кличе третьего ангела, мы все еще не готовы к громкому кличу третьего ангела, не будет ли мудрым обратить свое внимание на послание ладикийцам, чтобы найти причину? Возможно, мы не уловили этой вести полностью. Библейский комментарий 7 том, наверное, страница 964. Мудро ли с нашей стороны полагать, что мы уже понимаем глубину этого послания? Следующие слова указывают, что это еще в будущем. Послание к Ладикийской церкви очень хорошо применяется к нам, как к народу. Оно лежит перед нами долгое время, но к нему не прислушиваются так, как следовало бы. Когда покаяние будет серьезно и глубоко, отдельные члены церкви приобретут небесное богатство. Вот видите, когда покаяние будет серьезно и глубоко. И И опять отдельные члены церкви приобретут небесное богатство. Библейский комментарий, 7 том, страница 960. да. Вот я тоже обратила внимание, что отдельные члены церкви. Не написано все, не написано большая часть, а написано отдельные члены церкви приобретут небесные богатства. Зайтуна не слышно. Продолжаем читать. В бочке меда есть ложка дегтя. Господа Иисуса Христа тошнит от вашей самоправедности. Цитируется Откровение 3 глава с 15 по 18 стихи. Но мы уже читали. Эти слова относятся к церквям и ко многим людям, занимающим ответственное положение в деле Божьем. Также библейский комментарий, 7 том, страница 962, 963 и 1899 страницы. Вы видите, в бочке меда есть ложка дегтя. И Господа Иисуса тошнит от вашей самоправедности. Это, наверное, год, 1899 год. Да, это год, да, ага. 1899. Видите, а мы на самоправедности сидим и самоправедностью погоняем.
Я имею в виду мы, Божий народ. И у нас в этом проблема самоправедности. Есть глубокая и таинственная связь между вестью 1888 года и обращением Христа к его возлюбленной Лаодикии. Мы видим, что почти несчетное число раз Елена Уайт объединяла их вместе. Например, задумайтесь о таких словах, взятых из письма в контексте вести 1888 года и реакции на нее. В скобках тема «Праведность по вере». Звучало послание к ладикийцам. Возьмите это послание полностью и передавайте его людям везде, где только промысл Божий откроет путь. Оправдание по вере и праведность Христова – вот темы, которые надо раскрыть погибающему миру. Библейский комментарий, 7 том, страница 964, 1892 год. Она даже раньше писала об этом, смотрите, 92 год. Прописанное Богом лекарство от ладикийского состояния гордыни – это золото огнем очищенное, белая одежда и глазная мазь. Это главные темы, составляющие весть 1888 года. Смотрите, главные темы вести, да? Золото огнем очищенное, белая одежда и глазная мазь. То же самое, и самое главное, весть и в Ладикийской церкви, что Иисус говорит: «Купи у меня». С течением времени становится все более очевидным, что церковь остатка так ясно и не поняла динамики этой вести. Осмелимся ли мы отрицать то, что это резкое обличение, прозвучавшее в 1890 году, применимо и сегодня? Как вы думаете, оно применимо к нам сегодня? Или нас это не касается? А дело в том, что весть праведности по вере – это ответ на ладикийское состояние, я бы так сказала. Как бы Нет, это выход, выход из ладикийского состояния. Поэтому они очень связаны, эти вести. То есть весть к Лаодикии, вот это ладикийское состояние, решает весть праведности по вере. И когда он говорит «купи у меня», как раз-таки он проповедует праведность по вере. Поэтому это очень связано. И еще вот, когда что ты хотела сказать? Да, вот основные вести, да, оправдание по вере и праведность Христова, вот темы, которые необходимо раскрывать погибающему миру, которые надо раскрывать погибающему миру, да. Но как же народ Божий будет открывать эти темы, если он в ладикийском состоянии? Он сможет раскрыть эти темы, когда он выйдет из ладикийского состояния, да? А вот написано, посмотрите, ладикийское состояние – это состояние гордыни. То есть возгордились, да, я богат, разбогател, ни в чем не имею нужды, а он нам говорит: нет, ты должен у меня купить одежду белую, ты должен очиститься сначала золотом. Что значит золото огнем очищено? Это его вера, да, вера и любовь. И глазная мазь, Дух Святой, чтобы увидеть наше состояние, какие мы, что мы есть грех и ничего хорошего у нас нету. Вот это очень связано. Это народ Божий не сможет выйти из ладикийского состояния, если он не примет праведность, вот эту истину, праведность по вере Христа. Один только выход. Все, один. И помните, тоже цитату мы читали, что просеется тот, кто не примет весть, кто не примет праведность Христа. Он будет просеян. Тоже у Елены Уайт цитаты читали. Поэтому это очень важно. Это важно. Идем дальше. Как могут наши служители стать представителями Христа, когда они чувствуют свою
самодостаточность. Смотрите, самодостаточность. Когда своим духом и отношением они говорят: «Я богат, разбогател и ни в чем не имею нужды». Мы не должны пребывать в самодовольстве, иначе о нас будет сказано, что мы несчастны и жалкие, и нищие, и слепые, и наги. Цитата. «Со времени встречи в Миннеаполисе я вижу состояние Ладикийской церкви как никогда раньше. Я слышала обличение, сказанное Богом тем, кто так удовлетворен собой, кто не знает своего духовного убожества. Подобно иудеям, многие закрыли свои глаза, чтобы не видеть, но в закрытии глаз для света и в отходе от Христа, в ощущении того, что ни в чем нет нужды, сейчас есть такая же опасность, как и тогда, когда он был на земле. То есть закрыты глаза для света и отход от Христа, когда мы не принимаем эти вести. И вторая ее цитата. «У тех, кто осознают необходимость покаяния перед Богом и веры в нашего Господа Иисуса Христа, будет сокрушение сердечное. Они раскаются в своем противлении Духу Божьему. Они исповедуют свой грех отвержения света, который небеса так милостиво послала им, и оставит грех, огорчавший и оскорблявший Святого Духа Божьего». Ревью энд Геральт, 26 августа 1890 года. Она тут четко, ясно, вернее, Господь через нее открывает пути исцеления для нас. Вы видите, первый момент – это вот самодовольство, самодостаточность. И если мы удовлетворены собою, тогда мы не знаем и не видим своего духовного убожества. Кто желает что дополнить или прокомментировать? Вот у меня такая мысль, не знаю, правильно или нет. Но, в общем, те, кто отвергают эту весть, праведности по вере, они выражают в себе вот это ладикическое состояние, потому что они говорят, что нам это не надо, то, что у нас есть, нам достаточно и хватит с нас, а это уже сверх того, нам это не нужно. Мы в этом не нуждаемся. И вот он и говорит нам таким, что вот, а ты не знаешь, что ты наг и нищий слеп, потому что тебе нужна моя праведность, чтобы одеться в одежду, иначе ты вот наг и нищий беден. Значит, отвержение этой вести, как принятие ее приводит к позднему дождю, а отвержение приводит к ладикийскому состоянию. Не знаю, правильно я так думаю, нет? Да, то есть человек, то есть верующий, или, так скажем, называющий себя верующим, да, он остается в этом ладикийском состоянии. Он остается. Выход из ладикийского состояния может быть только через вот, принятие праведности Христа, через эту весть. Не принимая праведность Христа, он остается в этом ладикийском состоянии. Еще есть опасность. Многие, ну, вроде бы читающие, изучающие весть, но не осветившиеся этим словом, да, но только знания, вот, знаете, знания есть, но не позволившие этому слову менять их, то есть та любовь, которая истекает от этой вести, любовь, которая и есть праведность Христа, если они не позволят этой любви их формировать, ну что толку, что они знают слово? Они знают вести, может быть, перечитали по несколько раз книги. Вот здесь тоже есть опасность, потому что мы можем хвалиться, что мы вестники, что мы приняли весть, что мы изучаем ее, но не дать этому слову нас изменить наши сердца, пересотворить. Здесь тоже есть опасность. Мы можем возгордиться, что мы вестники тоже, понимаете? Спасибо.
Вы знаете, вот мы сегодня утром читали Иеремию, и вот как бы тоже об этом же, как хотелось бы эти места прочесть. Иеремия 6 глава, с 28 по 30 стихи. «Все они упорные отступники, живут клеветою. Это медь и железо, все они развратители. Раздувальный мех обгорел, свинец истлел от огня. Плавильщик плавил напрасно, ибо злые не отделились. Отверженным серебром назовут их, ибо Господь отверг их». Вот в таком состоянии мы идем, если мы отвергаем этот истинный свет Божий, чтобы нам не стать отверженным серебром. Это очень актуальные две книги Иезекииля и Иеремия. Это как Да, раз просто насколько параллельны, насколько актуальны, просто плач Исаии по народу Божьему, плач Иеремии по народу Божьему. И тут тоже вот эти вестники, они же тоже, знаете, со слезами на глазах все это писалось, наверное. Господь им открыл, а им это ясно было, и они с радостью хотели с нами поделиться и делиться, а мы не принимаем. Это вообще страшно, конечно, для нас, для народа Божьего. Но благодарение Ему, что, вот как написано, некоторые не приняли, мы читали, да? А некоторые все-таки принимают, слава Господу, как мы выше читали. большинство не приняли, Да, они некоторые только приняли, да, большинство не приняли. Читаем дальше. Если ладикийское послание нацелено на то, чтобы церковь была подготовлена к громкому кличу третьего ангела, свидетельство для церкви, том 1, страница 186, и состояние ладикийской церкви со времени встречи в Миннеаполисе названо опасным, как никогда раньше. Очевидно, что есть определенное поле исследования, требующее нашего пристальнейшего внимания. В том простом факте, что громкий клич еще не прозвучал так, как должно, история показывает, что здесь есть нынешняя истина. Это в лапках, в скобках нынешняя истина. Наша нынешняя задача заключается в том, чтобы найти настоящую причину долгой задержки. Ее решение приводит нас к повторному изучению послания Христа к Ладикийской церкви. Вот наша нынешняя задача на сегодняшний день. Чтобы найти истинную причину нашей задержки и повторно изучить эту весть к Ладикийской церкви. Если мы ощущаем, что мы богаты и разбогатели, относительно нашего понимания праведности по вере, если мы испытываем гордость и удовлетворение своими крупными успехами в провозглашении ее миру, у нас в сердце не будет чувства необходимости изучения ладикийского послания. Но верный свидетель уверяет нас, что именно в этом кроется для нас величайшая опасность. Неосознание – вот в чем наша проблема. То есть мы не осознаем, что мы действительно так говорим, что мы хвалимся, что мы понимаем весть о праведности по вере или знаем эту весть, и мы считаем, что мы богаты и разбогатели. И вот как раньше я восхищалась тем, что делает адвентистская церковь, и всегда говорила, что нам открыта вся полнота истины, мы все знаем. А оно оказалось, видите, мы ничего не знаем. Кто хочет дополнить и добавить? А вот здесь вот написано, смотри, неспособность осознать, вот в чем наша проблема. Потому что мы действительно не способны осознать. Вот эту способность нам может дать только Бог, когда мы в смирении придем к Нему. И вот понимание нам может дать только Бог. Поэтому он не приходит, он приходит как купец. Когда он стучится в дверь Лаодикеи, да, зная ее состояние, он приходит уже с товаром, он приходит как купец, богатый, чтобы обогатить свою церковь. И у него есть золото огнем очищенное, у него есть белая одежда, у него есть мазь драгоценнейшая. Вот. И вот эту неспособность нашу он превращает в способность осознать. То есть, когда говорит, да, помажь глаза тебе, чтобы видеть. Да,
Читаем дальше. Но если мы ощущаем огромный голод и жажду по праведности, Матфея 5:6, если мы глубоко убеждены, что история привела нас к большому духовному кризису, и что послание ладикийцам дает ключ к выходу из нынешнего тупика, то послание ладикийцам, конечно же, будет пересматриваться с искренним беспристрастием. Сестричка Вера, выключи, пожалуйста, микрофон. Возможно, тогда, в ответ на пламенную молитву, Святой Дух сможет воздействовать и на читателя, и на автора, и привести их к общему переживанию открытия и просвещения. На это, конечно же, есть воля Божья для всех нас. Вот видите, мы, как изучаем эти вести, как неоднократно говорит наша сестричка Айше, мы радуемся. У нас единый дух, у нас желание принять, учиться, углубляться. И каждый раз, когда кто-то что-то дополняет, это как бы получается, мы в одном духе находимся. Выражение «золото огнем очищенное» мы обычно понимали в отношении к личным испытаниям, переживаемым в процессе очищения индивидуально. Это понимание скрыло от нас более прямое применение этого совета совокупно к церковному руководству, ангелу церкви. Это понимание скрыло от нас более прямое применение этого совета совокупно к церковному руководству, ангелу церкви. Не совсем поняла вот это предложение. Кто может объяснить? Вот это вот сейчас мы понимаем, да, золото огнем очищенное, мы понимаем, что это вера Христа, очищенная уже, потому что Он пришел, прожил верою в Отца, прошел все испытания, прожил послушную жизнь и пошел на крест. Да? То есть вот вся его жизнь, которая была прожита верой Отцу, вот наше золото огнем очищенное, оно уже очищенное. Он нам его дает, вот таким уже очистен, свою веру нам дает. Но в нашей церкви понимание всегда было, и я так раньше понимала, что золото огнем очищенное – это наши испытания, в которых мы живем. Вот там пьющий муж, или бьющий муж, или дети там наркоманы. Вот это вот испытание, которое мы должны прожить, вот, понимаете? И вот верить, что Господь все сделает, Господь их вылечит, Господь их, вот, а мы только вот молимся, ну, любые, или какие-то болезни, да, вот наши, которые в жизни вот у нас испытания, и мы думаем, что вот оно, золото огнем очищенное. Понимаете? Что мы должны вот в этих испытаниях пройти их достойно, и вот так Господь нас очищает. И вот если мы достойно пройдем, Он дает нам их, а если мы достойно пройдем, Он заберет нас на небо. Вот такое неправильное понимание в церквях. Вот. И вот это неправильное понимание, оно скрыло правильное понимание. Оно скрыло от нас, то есть, как Елена Вайт говорит, что под хламом заблуждения эта истина сокрыта. А вот заблуждение именно вот такое, что мы должны, вот это, ну вот как вот сейчас было объяснено. Поэтому Господь вот этот хлам хочет вот это выкинуть, да, и вот этот свет, чистоту открыть. Поэтому он пишет более прямое или правильное применение этого совета. Мы должны понять, что это Божья вера и Божья любовь. Вот что такое золото огнем очищенное. Его, а не наше. Вот. Ну, если понятно, может, кто-нибудь добавит. Ну да, понятно. Это его золото огнем очищенное, не его вера, а не наша вера. Это его вера прошла испытание, а не наша. Ну, это все правильно ты сказала, да. Читаем дальше. У нас скоро 8, и у нас 2 абзаца осталось до следующего подзаглавия. Возможно ли, что огонь указывает на потрясение?
то травматические, катастрофические события, которые испытает наши души так, как ничто другое в нашей истории. Верный свидетель указал золото как первое лекарство. Не потому ли, что осознание нашей доктринальной и духовной нищеты является самым сложным барьером в нашем сознании? Вот, очень тяжело. Осознание нашей доктринальной и духовной нищеты является самым сложным барьером в нашем сознании. Если бы это новое изучение послания ладикийцам имеет вообще какую-либо ценность, то все мы найдем, что оно приводит нас к этим выводам. Не может ли быть так, что наш Господь мягко, но настойчиво напоминает нам, что переживание беспрецедентных возможностей, которые открываются в позднем дожде и громком кличе, будет связано с испытаниями и жертвами, столь же жестокими, как огонь, очищающий золото. То есть это путь, которым прошел Иисус. И тогда и мы сможем в Его веру, и также сможем пройти этот путь, взирая на Него. Кто желает что-то дополнить, может быть. Да, его народ должен пройти его путь. Его народ пройдет путь своего Господа. Но пройдет этот путь уже по протоптанным стопам и силою Господа. Потому что Господь уже этот путь совершил. Народ, Даже не только силою, Он сам это будет делать внутри нас. да, да. Силой Святого Духа в нас, конечно же. Да. Слава Богу. Следующий. Здесь написано, самым сложным барьером является вот это вот признание доктринальной и духовной нищеты. Вот, что сейчас, допустим, если мы скажем нашим братьям, что вот это вот не побьют ли нас камнями, что вы нищие духовно, доктринально. Вот тут самая большая проблема в этом. Признать вот эту нищету. Тем, которые имеют там высшее образование теологическое. Так что в принципе произошло и в 88 году, 1888 году, да, когда была открыта эта весть, то их отринули, вестников, отказавшись от самого Христа, его праведности. Что происходило в 50-х годах, по-моему, когда через как раз-таки Виланда эта весть начала как бы светиться потихонечку. Их тоже осудили, и им пришлось создать комитет 1888 года, да, вот, и, ну, вроде, знаете, как, вроде бы приняли и то, и это, ну, вроде так, а потом потихоньку опять эту весть куда-то в угол далеко загнали. Но что и сейчас происходит? Ну вот попробуй скажи действительно всем, вот, что вы духовно мертвы вы. У вас духовная нищета. Да вы что, это же... Тебя засмеют. Поэтому и гонят весть, и гонятся вестники. Но вновь и вновь, да, ведь что нам говорит дух пророчества? Простые, без образования люди не через учение будут познавать, а сам Дух будет каждого учить, и сам Дух будет каждого учить. Написано, что и не будет уже учить кто-то, и не будет человек уже учить, я буду учить каждого. И только вот, знаете, вот нищие духом, смиренные, как Бог говорит, живу в сердце смиренном.
с такими Бог будет лепить. Вот из таких, вот какой материал Он хочет. Дай нам, Господь, всем оказаться вот То есть таким материалом. стопроцентное повиновение Его воле, как повиновался Христос. И Господь ожидает от нас такого же повиновения, не заставляние, а действительно из любви к Господу. Он же из любви к Отцу, из любви к нам, Он все это совершил. И потому и для нас оставил этот пример. И не просто пример, Он сам активно участвует в нашем преобразовании. Аминь, аминь. Да. Аминь. Ну что, мы тут, наверное, будем заканчивать, потому что скоро надо Помолимся. переходить. Да, давайте помолимся. Может, кто-то помолится еще? Кто желает помолиться? Молись. Брат Анатолий, давай. Дорогой Господь, мы благодарим Тебя за эти вести, которые Ты нам открываешь, которые открывают нашу нищету, нашу ничтожность и то положение, в котором мы находимся, как церковь, как народ Божий, и что есть причины, которые препятствуют тому, чтобы мы покаялись и приняли к сведению послание к нашей церкви. Господи, дай нам это смирение, раскаяние, дай нам, мы каемся перед Тобой и просим, чтобы мы приняли эту весть и осознали свое ничтожество, свою нищету духовную. Благодарим, Господи, Тебя за все во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Аминь.